Ателор – естественное восстановление слуха за 2 недели. Избавьтесь от глухоты прямо сейчас. Препарат Ателор – мощное средство естественного восстановления слуха. Когда ждать результатов? 1-3 день применения. Снимается усталость, возвращается четкость звуков и голосов. Вы забываете о том, что провели весь день активно общаясь с людьми, и совершенно не испытываете дискомфорта от музыки или постороннего шума. 7-9 день применения. Слух улучшается до 70%, вам больше не требуется слуховой аппарат. Вы спокойно можете слышать людей, разговаривающих рядом с вами и на расстоянии, чего раньше не было. 19-21 день применения. Происходит полное восстановление, возвращается 100% слуха. Вы навсегда выбрасываете слуховой аппарат, получаете максимум удовольствия от жизни. Благодаря мощным компонентам, входящим в состав Ателора, препарат улучшает работу органов слуха. Ателор укрепит слух и стимулирует организм бороться с вредными бактериями. Комплекс из 39 лекарственных трав содержит высокое количество антиоксидантов, которые восстанавливают работу органов внутреннего уха. Таким образом, органы слуха на 100% защищены от бактерий, которые вызывают потерю слуховой чувствительности и полную глухоту. Улучшение слуха, профилактика воспалений, избавление от последствий недолеченных заболеваний происходит благодаря удивительным антибактериальным свойствам напитка. Уже после 2 недель применения пациенты отмечают усиление слуха, избавление от болевых ощущений, заложенности и головокружения. Чтобы заказать Ателор по специальной промо-цене, переходите по ссылке в описании к этому видео. Поторопитесь!